Привет, гильдия! С вами Дед и задание «Сквозь туман», где нам нужно пройти сквозь туман и сделать подношение гнездовью. Ну да погнали! Данное задание у нас появляется только после прохождения задания «Охотники за грозами Сейраи». После этого нас отправят к Катюхе, чтобы она ввела нас в курс дела дальше там по NPC. Ребята, сразу предупрежу, все диалоги я вырежу нафиг, так же как и все бои, чтобы сэкономить время. Задание довольно-таки емкое, поэтому да, сделаем именно так. Поэтому если хотели почитать диалоги, то это не то видео. Полетели. Сумидим. После нее нас отправят еще к одному NPC. Тот NPC повезет нас на остров. Кстати, я же... блин, а можно сразу туда отправиться? Для экономии времени, но я же все сделал, по сути, да? Я уже там побывал. Угу. Наконец-то, проскипав диалоги, нас отправляют к второму NPC на остров Рита. Бежим к нему. Там будет нас поджидать лодочник, который, в принципе, нас и доставит. Опачки. Заспойлерю, ребят. Короче, вот этот лодочник, он есть потомок жителей того острова, на который мы отправляемся. А на самом острове вообще нет ни единой души. Там все призраки. Такая заправочка. Да-да-да-да-да-да. Добегаем до него. Скипаем все диалоги. Как я и говорил, нас он отправляет на Цуруми, на лодочке. Тут у них телепорт, мы на лодках плаваем. Кстати, я до сих пор этого не понимаю. Нафига они есть вообще? Так, прибыв на остров, он весь в тумане. То есть, если вы на него попадаете первый раз, то пипец вообще. Заходя вглубь тумана, вас будет обратно телепортировать к ближайшему телепорту, либо к башне. Целиком задание вообще разделено на несколько частей. В этом видео будет только первое, так как оно объемное получится, поэтому да, я их разделю. В одно видео запихивать не буду, потому что, ну и это капец вообще. Так, поехали. Шуруем куда? Вон туда. Где нам нужно будет просто пройти через врата. Чтобы убрать, в принципе, основную часть тумана. То есть, если сейчас мы откроем карту, он весь. Пройдя через врата, мы получим достижение. И большую часть тумана у нас исчезнет. Даешь достягу. О, пацанчик уже ждет. Вот нам пацанчик это как раз таки и нужен. Ура. Так, подходим к парняшке. Тоже скипаем все нафиг диалоги. Проскипав уже и эти диалоги, шуруем к первому месту, к первому гнездовью. Всего их 4, это первое, потом нам нужно будет еще пробежаться по 3. Да-да-да-да. Сразу гасите вот этих мобов, потому что нам нужно будет собирать перья, а с ними нельзя взаимодействовать, если на вас загрены мобы. И на этом острове, кстати, находится золотой волчий вожак. Угу. Так. Опять наслаждаемся кучей диалогов, которые я вырежу. Вновь проскипав все и офигевая от того, что ну не влом было ли разработчикам все это писать. Кто вообще-то читает? Подходим к дереву. Запускаются перышки. И наша задача сейчас найти все и вернуть обратно к дереву. Так, что поехали. Благо, они у нас подсвечиваются на радаре, и это будет проще. Так, все, полетели. Первый у нас прям сразу же возле дерева находится. Ух, красота какая. Дальше бежим. Кстати, изначально здесь было не просто прикоснуться. По-моему, были какие... А, нет, это дальше будет. Будут сферы. То есть потом мы будем уничтожать эти деревья. Да-да-да-да-да, все, вспомнил. Помню, что что-то мы ломали. Залазим на вот эту горочку. Здесь у нас ждет второе перо. И у меня чешется нос какого-то фига. Так, отлично. Третья будет вот тут. Также возвращаем его. И возвращаемся сами. Та-да-да. Нажимаем сделать подношение. Запускается касцена.
Волшебным образом дерево оживает. Блин, столько трудов, потом все ломать придется. Опять спойлер. И часть тумана у нас убирается. Дальше мы дойдем до ритуального места, где нас, в принципе, отправят сделать то же самое, что мы сделали сейчас, еще вот в этих 3 локациях. Там довольно-таки туманно, поэтому все будет на видосике. Обратно скипаем это все. Отлично. С этим мы закончили. Шуруем теперь, куда нас направляет наш навигатор GPS. И по пути не забываем активировать телепорт. По окончанию задания продолжение будет только на следующий день, ребята. То есть нельзя пройти все части за один вечер. Поэтому рекомендую после прохождения вот именно вот этого задания сквозь туман пробежаться по острову и активировать все телепорты, чтобы вам впоследствии было проще. На следующий день будет продолжение, и там уже просто мы будем телепортироваться, а не бегать по всему острову. Подходим к шаману, начинаем с ним диалог. Заканчиваем диалог. Ну, а теперь отправляемся в эти 3 затуманенных места. Последовательность абсолютно не важна. Я пойду, к примеру, вот от этого телепорта. Заодно его и активирую, чтобы потом не меньше было беготни. Да-да-да-да. Ну, а пока бегу, могу рассказать о том, что я для вас, ребята, стримлю каждый день. На площадке Трова. Каждый божий день, 4 часа по МСК. И что-то я, по-моему, слишком вниз сиганул. Так что, если вы любите зависать на трансляциях и весело проводить свободное время, то я вас приглашаю. Ссылочка на стримерский канал будет в описании. К тому же, по субботам мы еще стримим с квадом. У нас в гильдии довольно-таки уже много стримеров. На момент записи видео уже 12. Да, скучно уже точно не будет. Поэтому залетайте. Так, мы практически добежали до телепорта и первому гнездовью. Ух, заагрились, так заагрились. Так, все. От телепорта нам нужно двигаться в туман. Вот эти камни, ребята, вам нужны, чтобы не заблудиться в тумане. То есть, когда мы их бьем электро, он загорается. И, находясь рядом, вас не телепортнет. То есть, вот таким макаром можно уходить вглубь. Это вам на будущее. Так, все, бежим к другой сакуре. Короче, все деревья, это все сакуры. Как вариант, можете по пути сразу выносить хиличурлов. Потому что нам их придется выносить. Сюда отлетит пером. Да, и волчар тоже сразу выносим. Так, отлично. Расправившись с волчатами, у нас появляется Ру. Пока мы разговариваем с ним, меня стреляет хиличурл. Ну, это типа нормально, да, как я понимаю. Сейчас еще... Вот, еще стрела прилетела. Поэтому быстренько все проскипываем. И повторяем процедуру, которую мы уже дозанимались непосредственно первый раз. Походу, мне сейчас все хп снесут. Вот. Ирлики. Да-да-да-да. Так. Запускаем кат-сцену. И начинаем поиск. Вот не могут они в одно место улетать, а? Так, первый у нас находится сразу вот здесь под деревом. Тут же, по-моему, будут волчата. Оп. Да, но их можно заигнорить. Перо мы смогли задеть раньше. Если у вас не получается вот здесь, значит надо убить волчат. Следующая перышко у нас находится на хижине. Вот здесь, кстати, сначала придется убить. Отлично. Разделавшись с псами, мы залазим и уже благополучно активируем второе перо. Туруем за следующим. Здесь, ребята, важно будет по пути взять вот эту частичку, чтобы пройти сквозь электробарьер. Здесь вновь будет сражение. Так, отлично.
Сами разделались, задели перо. И у меня теперь нет частички. Меня не выпускают. Поэтому обходим сверху. Опачки. Да-да-да-да. Так, прекрасно. Двигаемся уже вон на те синие точечки. Это наше дерево. Желательно обойти сбоку, чтобы кирлики от нас отстали. Ну, либо вынести их всех, чтобы забрать там сундук. Отлично. Второе место мы тоже прошли. Можно двигаться к третьему. Третье самое сложное. Которая у нас центральная область. Вот это пик серии Коро. Вот на нем сейчас придется немножко подзависнуть. Так как там перья, ой, как любят от нас убегать. Быстро скипаем диалоги, потому что в меня стреляет Хиричуру. Вот там тоже, когда начинается диалог, тебя ударяет молния. У тебя персонаж улетает, а ты типа все нормально. Все в ажуре. Так, отлично. От телепорта. Теперь шуруем в ту область. Там будет гора. Опачки. Вот она. И нам нужно ориентироваться, ребята, на вон ту фею. Вот она там вдалеке мельтешит. Она нам необходима. Так что ее не пропускайте. Ее нужно обязательно довести. Чтобы потом не возвращаться. Там их будет 3. И их нужно будет довести в их домики для того, чтобы спустить уровень воды. Так как перья будут находиться как раз таки под водой. Оббегаем нашу горочку. На входе пинаем феечку. И давай, шевелись ты. Да-да-да. Вон уже видно вторую. Так. Здесь нас уже поджидает Ру. И вон третья феечка. Да. Также быстренько все проскипываем. И повторяем процедурку. Так, заберем, которая у нас за деревом. Вот эту фею. Последовательность не важна, поэтому делаем как удобнее. Да-да-да-да-да-дум. Опачки. Берем частичечку и поднимаемся с помощью нее наверх. Наслаждаясь релаксовой музычкой. В 5 утра. Да. Кайф. Так, вторую мы уже практически довели. Отлично. Теперь по вот этому корню, ветке, в общем, по дереву. Стараемся не упасть. Доводим третью. И сделав это, появится сундук, запустится анимация. И отправимся за сундучками. Буль-буль-буль-буль-буль, кораблик. Так, отличненько. Это мы сделали. Теперь можно прикоснуться к дереву, чтобы появились эти перья. Последовательность, как я уже говорил ранее, не важна. Можно сначала прикоснуться к дереву, потом довести феи. Можно сразу, как я, сделать. Но мне так проще. Лутаем сундучок. И отправляемся за перышками. На радаре они у нас подсвечиваются. Поэтому просто спускаемся вниз. Вот они. Здесь первое мы сразу же отправляем наверх. А вот за этими двумя нам как раз таки придется побегать. И вот здесь у многих возникают сложности. Вот этих пёселей можно пропустить. Не обязательно их убивать, они отагрятся от нас. Так, одно у нас улетает за дверь. А вот этих деревьях нужно убить в любом случае. Так, отлично, закончили с деревьяхами. Далее нам, ребята, нужно открыть эту дверь. Открывается она с помощью вот этого кубика, а блокировку с кубика нужно убрать с помощью вот этих релейных камней. Поэтому делаем следующее. Вот здесь в самом начале тыбзим камешек. Он здесь нам не нужен, потому что, ну, только так поступает. Перемещаем его вот сюда. Цепочка замкнулась. И первую сторону мы сделали.
Дальше нам нужно сделать то же самое с левой стороны. Так. Забираем вот этот камешек. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. И ставим его вот сюда. Поближе. Далеко. Прекрасно. Цепочка замкнута. Забираем сундук. Ух, раздолье. Открываем дверку, где нас будут поджидать наши оставшиеся 2 пера. Первое мы отправим. А второе опять от нас убежит. К сожалению. Навешиваем деревяшки. После того, как его победили, отправляем второе перо в космос. Оно у нас вернется по назначению. Идем к третьему, и оно вновь от нас убегает. Здесь, ребята, перо вновь убежит сквозь дверь. И нам нужно будет опять, как и в прошлый раз, довести 3 фей. Первая у нас на входе, поэтому с нее и начнем. Перо там, в принципе, нас будет ждать, никуда оно не денется. Так, отлично. Да-да-да-да-да. Можно грибочки пособирать, пока там фея соизволит долететь. Екс. Не фея, а вредина. Опа. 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 Паркурчик. Так, отлично. Вот это нам место, куда нам нужно их привести. Одну привели. Отправляемся напротив. Вот к этой каменной насыпи. Здесь будет находиться 3-я фея. Ломаем ее. Доводим 2-ю. 3-я там вон в той комнатке находится. После второго этапа этого задания, продолжение, которое у нас появится завтра, мы получим еще одно перо, такое же, как от громовой птицы, задание «Охотники за грозами». И с помощью него уже здесь будут даже дополнительные такие комнаты. Разрушаются они только с помощью этого пера. Вот в них. Но об этом я поподробнее расскажу в следующем видео. А пока доводим феечку. И шуруем за 3-й. Шуруем. Слово такое? Опачки. Та-да-дам. Та-да-дам. Та-дам. Так, отлично. Ты прямо летать не умеешь, да? Вот надо было обязательно круголя дать. Хотя феечка приличная, мне же надо поломаться. Так, прекрасно, с этим закончили. Активируем кнопочку. Вновь вода у нас опускается у разрабов Бзик, походу, на эту тему. Любят они, когда все вот так происходит. И здесь нужно вновь открыть дверь, чтобы забрать перо. То есть оно у меня еще здесь находится, но если вы к нему подбежите, оно уйдет за дверь. И мы пропустим этот шаг и сразу пойдем делать все по феншую. Спускаемся вниз. Нужно будет разделаться с кубиками. Так, закончили с деревяшками. Забираем лут. Тут не валялось, капец, я на тоненького вывожу с таким количеством хп. Забираем релейный камень, который у нас находится вот здесь в начале. Вот здесь не нужен. Перемещаем его вот сюда. Хотя даже здесь его тоже не нужен. Нам его нужно поставить вообще вот сюда. Так, отлично. Цепочка здесь снизу замкнута. Забираем вот этот релейный камень, не забываем его, он нам пригодится. И поднимаемся наверх. Опачки. Здесь выше будет еще один, забираем его тоже. Кто не знал, можно забирать по несколько штук сразу. Опа. Здесь замыкаем цепь, ставим 1. Готово. Теперь нужно поставить 2. Вот перо за дверь. Ну, как всегда. Ну что ты, ну. Серьезно? А если я не хочу в обход? Я хочу наверх. Капец они, конечно. Так. И вот здесь очень нужно аккуратно выставлять камень. По факту он будет вообще стоять в воздухе. То есть встаем вот сюда вот на самый край. И ставим камешек. С этой стороны цепь замкнута.
Здесь изначально не было замкнуто, но не суть важно. Она как раз таки проходит отсюда сюда. Поэтому забираем сундучок. Открываем дверь. И касаемся последнего пера. Дальше у нас локации будем изучать в следующих видео. Там, в принципе, они не основные, но очень даже приятные. Теперь нам нужно вернуться к изначально к вот нашему деревцу. Нужно было сверху активировать телепорт. Было бы проще. Но я же этого не сделал, поэтому побежали пешочком. Та-да-дам, та-да-дам. Заодно по пути покажу, какие стены ломаются пером, который мы получим завтра. Вот такие стены. Где видите громовую птицу, экипировав перо, нажав его, использовав, стена разрушится. По-другому туда не попасть. Нужно будет просто собирать определенные фрагменты, чтобы впоследствии собрать еще жемчужинки, прочие штучки, кучу сундуков, камнестоков. В общем, все, что нужно растущему организму. Здесь берем частичку, чтобы подняться наверх. Поднимаемся. Оп. Поднимаемся, но не до конца. Тут электрок. Заманчиво. Нам нужна вот эта, получается, тогда частичка. Да, во. Уже здесь, поднявшись наверх, возвращаемся к дереву и делаем подношение. Это был самый сложный этап из всех 4. Да-да-да-да. И мы с ним успешно справились. Поздравляю. Осталось отправиться в 3 место. Позже забрать дудку, вернуться к писательнице, офигеть от того, что дудка пропала, получить достижения и весело и задорно ждать следующий день. Так, телепортация еще недоступна. Засранцы. Быстренько проскипаем диалог. Вот благо здесь они не сильно большие. Отправляемся к последней точке. От этого телепорта будет проще всего. Половину пути просто пролетим. Рунь. Опачки. Нам нужно отправиться вон туда. Я так и не отхилился. Затащу опять на тоненько. Не впервой. Я Райден победил на этом аккаунте. Все, меня вообще не остановить. Сумеруют. Там всех порву. Кстати, кто смотрел стрим разработчиков, помните этого Дендра-петуха? То есть этот босс теперь по-любому будет Дендра-петух. Как у нас есть электрический воробей, боевой батон Аждаха, пирожок Геовишев. Этот будет Дендра-петух. Я же говорю, с нашей гильдией точно не соскучишься. Проскипываем диалоги. Опа! Повторяем нашу процедурку. В игре у меня не подсвечивается. Все, по идее, должно подсвечиваться. Сейчас опять быстренько пробежимся, соберем все перышки. Нужно будет даже несколько раз сражаться. Там будут, кстати, волчары. Походу, сейчас кого-то из персонажей я потеряю ненадолго. Так, благо они у нас подсвечиваются на радаре, поэтому отправляемся к первому. Здесь нам нужно будет сигануть в ямочку. Опачки. Прикасаемся. Идем ко второму. И вот здесь как раз таки нужно будет победить волков. Если сразу успеем... Да, я сразу успел, поэтому побеждать их уже не нужно. А вот дальше... Я сейчас опять случайно заберу электроку. Надо не забыть поставить метку. Прибыв к 3-му перышку, оно нас будет направлять в вот эти ворота. Заходим в них, летим. Здесь у нас подбирается, естественно, электроку. Поэтому я поставлю меточку, чтобы потом самому его не искать. Продолжаем полет. X. И отправляем перо в космос.
Здесь, к сожалению, нам придется все-таки сразиться с мобами. Либо же можно просто отбежать еще дальше и загрить еще одних. Ну, капец. Короче, выносим их. Ух. Закончив с мобами. Еле живые. Уже наконец-то прикасаемся к перышку и отправляемся к дереву. К счастью, мы уже возле него прям находимся. Ла-ла-ла-ла. Сделаем подношение. Красота, ляпота. Так, отлично. От тумана мы избавились. Дальше по заданию вновь нужно поговорить с NPC. Так, шикарно. Возвращаемся. Благо, телепорт мы активировали поблизости. И после сейчас задания пойду активирую еще все. Чтобы завтра прям быстренько, молниеносно перемещаться по острову. Та-ра-та-та. Теперь, от того, как они отойдут от шока, что никого нет, забираем фикцию на той самой акулеле, которую нас, в принципе, отправили, чтобы мы забрали. Опачки. Дальше. Можно сказать, что задание завершено. Нас отправят обратно к писательнице. Порывшись в сумочке, мы не найдем ту фигню, которую сейчас только что подняли, потому что это фикция, и ее видно только на самом острове. И ждем следующий день. В принципе, на этом уже все. Просто двигаемся по заданию. Возвращаемся к чувачку, чтобы он нас отправил нас обратно. Та-да-да. Да-да. Я отвезу вас обратно. Готовы? Готов. Прекрасно. Осталось только добежать, проскипать опять тонну диалогов, забрать награду и сделать крутку. В вашем случае да, в моем случае нет. Я на этом аккаунте не кручу. Да-да-да-да. Мы просто экспериментируем, сколько по итогу получится, когда я пройду полностью всю игру. Вот этими 4 стартовыми персонажами. Ну и используя только оружие и артефакты, которые можно достать непосредственно в самой игре, без молитв. Интересный такой челлендж, длиной в несколько лет. Но для вас я это сделаю. Да-да-да. На данный момент уже 255 у меня ивентовых круток. И почти 80 стандартных. А я только в Инадзуму пришел. Так. Проскипываем все это нафиг. Наконец-то мы получили достижение камешки истока. Задание завершено. И пока вы не разбежались, приглашаю вас посетить прямые трансляции по Genshin Impact, которые я провожу для вас ежедневно на площадке Троу в 4 часа дня по МСК. Ссылочка будет в описании. Всех обнял. Увидимся. Пока-пока.